Эфир абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Добрый вечер. В студии Алиса Шамба. Выпуска коротко о главном. Рабочий визит на 2 дня. В Абхазию прибыл министр иностранных дел России Сергей Лавров. Комитеты сформированы. Парламент Абхазии создал 9 комитетов. Икона на окне. В селе Первый Гал на окне частного дома люди разглядели образ Богоматери. Министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Лавров прибыл в Абхазию с 2-дневным визитом. В рамках визита Сергей Лавров принял участие в торжественном открытии посольства Российской Федерации. С подробностями на Алакове. Борт, на котором прибыл министр иностранных дел России Сергей Лавров, приземлился в Сухумском аэропорту Бабушара в 17:40. С трапа самолета главу внешнеполитического ведомства Российской Федерации встретили президент Абхазии Рауль Хаджимба, министр иностранных дел Республики Даур Кови, чрезвычайный полномочный посол Абхазии в Российской Федерации Игорь Ахба, чрезвычайный полномочный посол Российской Федерации в Абхазии Семен Григорьев. В рамках 2-дневного рабочего визита Сергей Лавров принял участие в церемонии официального открытия нового комплекса зданий посольства России в Абхазии. Церемонию открытия начал чрезвычайный полномочный посол России в Абхазии Семен Григорьев. Сегодняшний день венчает путь, который посольство прошло с момента его основания. Напомню его основные вехи. 26 августа 2008 года Россия признала независимость Республики Абхазия. 9 сентября 2008 года между нашими странами были установлены дипломатические отношения. 25 октября 2008 года указом президента Российской Федерации был назначен посол России в Абхазии. Примечательно, что за день до этого назначения, 24 октября 2008 года, вышло постановление Кабинета министров Республики Абхазия о предоставлении Российской Федерации земельных участков в городе Сухум для строительства посольства Российской Федерации и резиденции посла России. Говоря об этом, не могу не отдать дань памяти ушедшего от нас Сергея Васильевича Багапш, который, будучи президентом Абхазии, сыграл решающую роль в том, чтобы посольство России находилось именно на этом месте. Президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба отметил, что это очень важное событие для наших стран. Российские дипломаты будут работать и жить в более комфортных условиях. Ваше присутствие на открытии комплекса зданий посольства России и Абхазии, Сергей Викторович, яркое свидетельство тому, какое значение придается руководством России развитию и укреплению отношений союзничества и стратегического партнерства Абхазии. Мы ценим такое внимание, в частности, усилия Министерства иностранных дел России, направленные не только на развитие, собственно, абхазско-российских отношений, но и укрепление международных позиций Республики Абхазия. Министр иностранных дел России Сергей Лавров отметил, что народы Абхазии и России связывают братские отношения. Глава дипломатического ведомства России также поблагодарил всех, кто принял участие в строительстве комплекса зданий посольства России в Абхазии. В масштабе нашей жизни даже это не такой большой срок. С 2008 года до сегодняшнего дня не так много воды утекло. Но какая это была вода? Это были годы совместного подвига, это были годы совместной борьбы за правду, за справедливость, были годы взаимной поддержки и, к нашему огромному сожалению, были годы утрат. В ходе визита состоится встреча президента Республики Абхазия Рауля Хаджимба и министра иностранных дел Российской Федерации Сергея Лаврова. 9 комитетов создано в новом парламенте Абхазии. О приоритетах работы депутатов, о том, кто возглавил созданные комитеты, смотрите в репортаже Ренаты Шакая. Уважаемые депутаты, продолжаем работу первой сессии Народного собрания парламента Республики Абхазия 6-го созыва. Мы в таком составе впервые встречаемся в стенах парламента. 5 лет, если мы должны вместе трудиться, терпеть друг друга, спорить, вместе с тем налаживать дружеские и братские отношения. И главное, принимать важнейшие законы, необходимые для нашего народа и для нашего государства.
По результатам голосования в новом парламенте Абхазии, как и в прошлом созыве, будут работать комитеты по государственной правовой политике, бюджету, кредитным организациям, налогам и финансам, экономической политике и реформам, обороны и национальной безопасности. По предложению депутата Батала Тапагу, комитет по социальной политике, труду, здравоохранению и демографии также будет заниматься делами ветеранов и инвалидов Отечественной войны народа Абхазии. Наши ветераны и инвалиды просили, значит, я Свиридович что-то говорил уже в перерыве, добавить в этот комитет по социальной политике, труду, здравоохранению, демографии и делам ветеранов. Ну, если вы не против, они просили или комитет отдельный, или добавить, я думаю, что сейчас отдельный комитет смысла нет, вот добавить сюда. Если вы не против, давайте вот формулировку такую. Вице-спикер парламента Саид Харази выступил с предложением создать отдельный комитет по делам религии. Однако депутаты приняли решение включить вопросы религии в сферу комитета по образованию, науке, языковой политике и делам СМИ. Кроме того, были созданы комитет по культуре, делам молодежи и спорту, комитет по международным, межпарламентским связям и связям с соотечественниками, комитет по аграрной политике, природным ресурсам и экологии. Депутат парламента Алмаз Джапо выделил 3 главных направления, требующих особого внимания – демография, языковая политика и здравоохранение. Алмаз Джапо выступил с предложением о создании отдельного комитета по линии здравоохранения, при этом отметив, что вопрос не только внутренний, но и внешнеполитический. Вопрос здравоохранения является крупным государственным, политическим и внешнеполитическим. Мне кажется, нужно вообще вопрос здравоохранения поставить отдельно раз, поставить его не только на уровне комитета парламентского, но и на уровне взаимоотношений с Российской Федерацией, переориентировать наши инвестиционные вот эти возможности в сторону здравоохранения для того, чтобы нашим гражданам не приходилось в меньшей степени совершать вот эти вынужденные поездки по вопросам своего здоровья. И тем самым мы себе попытаемся побороться с этой проблемой, которая явственно на нас надвигается и очень быстро. В этой связи хотел бы в виде предложения комитет по здравоохранению вообще выделить в отдельный комитет без примеси к нему вот, чего-то другого. И уже все вместе, 34 человека в объеме этого комитета, поработать над этой проблемой вот, в связи с тем аспектом, который я говорил. Инициативу депутата Алмаза Джапо не поддержали. Депутаты Народного собрания избрали председателей 9 комитетов. Выборы руководителей 8 из 9 комитетов были безальтернативными. Только на должность руководителя комитета по международным межпарламентским связям и связям с соотечественниками были представлены 2 кандидатуры – Лаша Ашуба и Дмитрий Ардзамба. Комитет возглавил Дмитрий Ардзамба. По результатам тайного голосования комитет по государственной правовой политике возглавил Валерий Агрба. Парламентарии отметили его большой опыт работы в этом направлении. Единственная женщина в Народном собрании Наталья Смыр будет возглавлять комитет по бюджету, кредитным организациям, налогам и финансам. В результатах тайного голосования об избрании председателя комитета Народного собрания парламента Республики Абхазия по экономической политике и реформам присутствовало 34 человека, выдано 34 бюллетеней, проголосовало 34 человека. Значит, за Цышба Александра Владимировича проголосовало 29 человек, против 5 человек. Таким образом, Цышба Александр Владимирович выбран председателем данного комитета. В заседании тайного голосования об избрании председателя комитета Народного собрания парламента Республики Абхазия по обороне и национальной безопасности присутствовало 34 депутата, выдано 34 бюллетеней, проголосовало 34 человека. Значит, за Гунью Илью Чичиковича проголосовало 32 человека, 2 оказались против. Таким образом, Гунья Илья Чичикович избран председателем данного комитета. По результатах тайного голосования об избрании председателя комитета Народного собрания парламента Республики Абхазия по социальной политике, труду, здравоохранению, демографии, делам ветеранов и инвалидов войны присутствовало 34 человека, всего бюллетеней выдано 34, проголосовало 34 человека. За Джинджоли Алхаса Владимировича проголосовало 34 человека, против никого не оказалось. Таким образом, председателем комитета избран Джинджоли Алхас Владимирович. По результатам тайного голосования об избрании председателя комитета Народного собрания Республики Абхазия по образованию, науке, языковой политике, религии и делам СМИ присутствовало 34 депутата, всего выдано 34 бюллетеня, проголосовало 34 человека.
За кандидатуру Айба Батала Эдуардовича проголосовало 34 человека. Никого не оказалось против. Таким образом, Айба Батал Эдуардович избран председателем данного комитета. По результатах тайного голосования об избрании председателя Комитета Народного собрания Республики Абхазия по культуре, делам молодежи и спорту присутствовало 34 человека, всего бюллетеней выдано 34, проголосовало 34. За кандидатуру Бебия Ленори Яковлевича проголосовало 34 депутата, против никого не оказалось. Таким образом, Бебия Ленори Яковлевич избран председателем данного комитета. Уже на комитетских заседаниях будут избраны заместители руководителей комитетов. Депутаты Дмитрий Дбар, Батал Тапагу и Алмаз Джапуа выступили с инициативой о проведении парламентских заседаний в прямом эфире. Большинство депутатов эту инициативу поддержали, и уже на следующем заседании этот вопрос будет включен в повестку. Рената Шакая, Саида Гухова, Абхазское телевидение. В ходе проведения следственно-оперативных мероприятий по факту убийства гражданина Чолокян Рафика Хареновича 1945 года рождения и покушения на убийство его супруги 1948 года рождения установлен подозреваемый в совершении данного преступления. Житель Сухумского района Адлиба Эдуард Джумкович 1963 года рождения. Преступление имело место 6 апреля текущего года. Примерно в половине 11 утра в селе Гумиста Сухумского района в доме по улице Братьев Изугбая в гостиной комнате на первом этаже был обнаружен труп хозяина дома с признаками насильственной смерти, огнестрельным ранением в область левой височной части головы, а также с частичными ожогами одежды и тела. В той же комнате на диване практически в бессознательном состоянии лежала пожилая женщина, супруга погибшего, с телесными повреждениями в области головы и тела, которая в срочном порядке была госпитализирована. Принятыми оперативными мерами сотрудниками Управления уголовного розыска Министерства внутренних дел Республики Абхазия совместно с отделом уголовного розыска РОВД по Сухумскому району подозреваемый в совершении данного преступления Эдуард Адлиба задержан 12 апреля 2017 года. Я Адлиб Эдуард Функович, проживаю по улице Зубая 532, родился 10.12.63 года рождения. Задержан по подозрению в убийстве Чолокяна Рафика. Сегодня, 18 апреля, постановлением суда Сухумского района в отношении гражданина Адлиба избрана мера пресечения в виде заключения под стражу сроком на 2 месяца. Последний содержится в изоляторе временного содержания Министерства внутренних дел Республики Абхазия. Расследование по данному уголовному делу проводит прокуратура Сухумского района. Паспортное управление МВД Абхазии начало прием документов для получения вида на жительство. Для оформления вида на жительство гражданинам, достигшим 18-летнего возраста, в уполномоченный орган представляются заявление о выдаче вида на жительство, документ, удостоверяющий личность иностранного гражданина в Республике Абхазия или иные документы, признаваемые в соответствии с международным договором Республики Абхазия в качестве документов, удостоверяющих личность лица без гражданства, 4 личные цветные фотографии размером 4 на 5 сантиметров, свидетельство о рождении заявителя, а при его отсутствии письменное объяснение заявителя с разъяснением причин его отсутствия, разрешение на временное проживание в Республике Абхазия до окончания срока которого осталось не менее чем 6 месяцев, за исключением граждан, обладающих правом на льготное получение вида на жительство, свидетельство о браке при наличии брака с гражданином Республики Абхазия, об отсутствии ВИЧ-инфекции. Срок действия вида на жительство составляет 5 лет с момента его выдачи. Более подробную информацию читайте на официальном сайте министерства. В селе Первый Гал на окне частного дома люди разглядели образ Богоматери. Уже несколько дней к жилищу идут десятки паломников. Они не только толпятся во дворе, чтобы поклониться и помолиться. Что говорят о таком интересном богословы, расскажет Нис Фаршба. У двухэтажного дома семьи Кицбаев в селе Первый Гал многолюдно. Десятки людей из разных частей республики приехали сюда для того, чтобы своими глазами увидеть образ Пресвятой Богородицы. Это же чудо. Я удивилась, когда сказали, и мне интересно стало.
раз такое случается, дай Бог, чтобы всем это на радость пришло. Явление это всегда бывает в России, но для нас это чудо что-то. Пришли просто посмотреть. К одному из окон на первом этаже люди подходят с каким-то особым благоговением. К нему они приглядываются издалека. Так рисунок проступает заметнее. Впервые образ обнаружили в воскресенье, 16 апреля. Внучке хозяина дома Анзора Кицбая удалось запечатлеть его на камеру мобильного телефона и показать старшим. Взрослые решили убедиться сами и обомлели. Первое чувство, вспоминает Анзор Акакиевич, шок. Как фото было, есть, вот такой видели. Свою братцем, разноцветные, это же шляпку, все, и было точно как фото. На колени стал моляться, что делать, не знал ничего, откуда я мог это объяснять. Так дома всегда верующими. Кроме Богоматери, в этих красочных разводах люди разглядывают и животворящий крест. А само явление называют не иначе, как чудо, спустившееся на Абхазию в самый главный православный праздник. Я, честно говоря, когда я уже увидел, что это вручную невозможно ее делать. Никакого рисунка нету, я сам удивился. Паломники тянутся к стеклу, ставят свечи, читают молитвы. Их главные слова адресованы Пресвятой Богородице, небесной покровительнице и защитнице Абхазии. Подобные явления нередки для нашей страны, вот только раньше они происходили чаще в ее западной части. То, что явилось в нашем районе Самурзакан, это один из тех показателей, что Матерь Божия ее удел здесь, в Абхазии. Она являлась в Писюндах, она являлась в Злибе, она являлась в Новом Афоне, она является нашей покровительницей. И она это и показала сегодня, и это наглядно именно сегодня такой день, когда Матерь Божия вратарница. Вот в Старом Афоне, там, где Гавриил принял Матерь Божию. Мы радуемся, что Матерь Божия нас не забывает, и она всегда является, и еще раз, она, видит, что начала там, и заканчивает, значит, границы, показывает удел свой. И дай Бог, чтобы мы всегда обращались с величайшей радостью, двери райские, чтобы она нам открывалась всегда. Однозначно утверждать, что это чудо или рукотворный образ, не берется никто. Паломники говорят, это дело каждого, и тут главное – вопрос веры. Низ Фаршба, Беслан Джинджоли, Абхазское телевидение. Телемост «Абхазия, Россия, Македония» прошел в Абхазском государственном университете. Участники телемоста обсудили актуальные вопросы в сфере охраны объектов культурного наследия. Подробности у Саида Джерсалия. Актуальные вопросы в сфере охраны объектов культурного наследия обсудили в День охраны памятников и исторических мест в Абхазском государственном университете. На вопросы о сохранении культурного наследия страны отвечал заместитель министра культуры и охраны историко-культурного наследия Батал Кубахи. Он рассказал студентам о готовящихся законопроектах и о работе министерства в этом направлении. Мы впервые в Абхазии подготавливаем 37 законов будет об охранных зонах. Мы в прошлом году измерили 25 историко-архитектурных заповедников, которые еще были объявлены Владиславом Григорьевичем Марцинбо в 1999 году, но они не были прописаны, границы их не были обозначены. Мы обозначили эти границы. Это очень кропотливая работа. Наша цель, что к концу 2018 года мы заказали специальную программу, сервер, куда вся информация об объектах историко-культурного наследия будет вноситься, включая фотофиксацию, исторические справки, проекты, реставрации и так далее. Заместитель президента Союза реставраторов России Юлия Логинова и эксперт Совета Европы по культурному наследию в Македонии Кристина Бицева рассказали участникам круглого стола о том, как в России и Македонии уделяют особое внимание охране объектов культурного наследия и популяризируют их. На конференции был также поднят вопрос о вхождении историко-культурных объектов Абхазии в реестр всемирного наследия ЮНЕСКО. Но, по словам эксперта Кристины Бицевой, на сегодняшний день есть ряд гуманитарных и политических вопросов. К сожалению, все время идет спекуляция политическая по поводу значимости культурного наследия. 23 года мы добиваемся, чтобы ЮНЕСКО хотя бы как-то нашла формат реагирования на то, что происходит. У нас есть уникальнейшие памятники культуры, которые, в принципе, должны быть вписаны в реестр ЮНЕСКо.
По словам Батала Кубахия, для того, чтобы сохранить объекты, имеющие историческую ценность, нужно следовать примеру других стран, в которых создают общественные организации по их защите. Саид Джарсалия, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение. В Сухуми открылась ежегодная весенняя выставка. Работы абхазских художников, мастеров монументального и декоративно-прикладного искусства вновь объединены в одном выставочном пространстве. Репортаж Симы Аргон. Окунуться в искусство современных творцов предлагает Абхазский союз художников. Живопись, скульптура и графика – это лишь малая часть представленных работ. В двух больших залах выставочного пространства соседствуют работы известных мастеров и молодых художников. Студентка 5-го курса Абхазского государственного университета Сабина Кварчели работает в новом для абхазского искусства направлении – ксилографии. И свои работы сегодня представила в стиле оттиск на бумаге с гравюры. Ксилографии ты же вырезаешь на металле, ты можешь, нарисуешь, потом смотришь, как это получилось, потом еще что-то добавляешь и смотришь, как получилось. И в итоге много разных видов. Если присмотришься, это один рисунок везде, просто сверху другой цветная бумага еще. Само название выставки говорит о том, что работы посвящены весне. Прибывшая на вернисаж министр культуры и охраны историко-культурного наследия Эльвира Арсаля поздравила всех с этим событием и отметила, что такие мероприятия дают творческий и культурный рост студентам и начинающим художникам. Мы считаем очень важно, что у нас в образовательных учреждениях и в училище, и в художественной школе учатся дети, учатся ученики и студенты. И очень важно, чтобы они посещали выставки, разные выставки. У нас очень интересное наследие изобразительного искусства, картинная галерея, интересные работы наших современников, художников. Здесь можно увидеть картины заслуженных художников, воспевающих красоту природы села. Как пейзажи, так и натюрморты с портретами передают атмосферу выбранного времени года. Абхазские художники выставили на суд зрителя 40 работ. Одни в графике работают, вторые в керамике, третьи в живописи. Работы интересные есть, достойные. Поэтому много интересного можно посмотреть и увидеть. Образы прекрасной половины человечества также не могли не приковать внимание ценителей искусства, ведь многие мастера видят весну в самой женщине. Известный художник Адгур Ампа решил тоже внести новшество и выставил свои работы, выполненные в гиперреализме. Они написаны в таком реалистическом направлении. Есть такое направление, называется гиперреализм. Но, конечно, это пока не гиперреализм, оно может быть близко, может быть в том направлении. Какой-то новый этап в моей жизни. Ну и по тем откликам, которые мы слышим, и по тому какому-то небольшому ажиотажу мы понимаем, что это некое новое направление вообще в изобразительном искусстве и Абхазии тоже. Абхазские художники выставляют свои работы как осенью, так и весной. Вдохновленные обновлением природы, пишут картины и передают через них свое восприятие мира, свое настроение. И, как выяснилось, это им удалось весьма успешно. Совершенно замечательная выставка, настроение весеннее. Я посмотрела работы, и наши художники вполне сумели передать вот это вот весеннее настроение. Для всех, кто хочет лично познакомиться с работами абхазских художников, выставка будет работать до 28 апреля. Сима Аргон, Алаш Хинджери, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. И в конце выпуска прогноз погоды. По сообщению гидрометеослужбы, завтра в Абхазии в первой половине ожидается дождь с грозой. Температура воздуха ночью плюс 8-11, днем 15-17 тепла. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до встречи в эфире.